Доброго дня всім, дуже рада дивитися ще раз. Думаю, наша мета візиту зупиш нашим подібним активом. Змолодя, презентація нашої програми. І це з наших підвісного. Тому будемо влади почути питання, дати відповідь. Добрый день всем. Я не первый раз в Кировограде, приезжал сюда как спортсмен, как футболист, не знаю, как политик. Поэтому мы готовы ответить на ваши вопросы. Спасибо большое. Я что такие люди доступные в Украине и в Свете, как Наталья Королевская.

Если бы вы были играющим тренером? Ну, знаете, играющим тренером я никак не могу быть, потому что я принял решение идти в политику, и Олег Владимирович прекрасно справился. Вчера, кстати, я, ну, пользуюсь случаем, хочу поздравить ребят, потому что это очень хороший результат. Я иду в политику прежде всего для того, чтобы поднимать спорт и развивать физическую культуру, развитие спорта. Поэтому для меня уход из спорта в политику, это прежде всего заниматься политикой, развивать спорт, и привлекать туда молодежь. Еще вопрос. Друзья, пожалуйста. Как вы видите ли потенциальную среду в парламенте? И как ваши взаимоотношения с ударом например, Киевском, развиваются? Или есть ли они вообще? Спасибо большое за вопрос. Я могу что сказать, кого мы там не видим своими как потенциальными, так даже виртуальными союзниками. Это представители партии регионов, представители партии коммунистов. Потому что мы не хотим жить в стране репрессий, мы хотим жить в стране возможностей. И мы пошли в политику, организовали новую политическую силу с одной целью, чтобы показать, в стране может быть новое качество политики, что в стране пришло поколение, время нового поколения лидеров, и что в нашей стране можно реализовать новую экономическую модель и показать, что качество экономики, качество жизни людей можно изменить. Мы поставили цель 1000 евро заработной платы, 500 евро пенсии, и мы прекрасно понимаем, имеем сегодня пошаговый план, как этой цели достигнуть. И для нас очень важно участвовать политики иметь, конечно, в первую очередь наших сторонников, тех людей, которые нам дадут кредит доверия, и тех людей, перед которыми мы берем на себя ответственность, реализовать те обязательства, те обещания, которые сегодня даем во время избирательной кампании. Для нас это очень важно. Мы экономические реалисты, политические реалисты. И мы не хотим продолжать сегодня практику того популизма, который за 20 лет привел Украину в состояние, в котором мы сегодня находимся. А то, что касается партии Удар, буквально на днях Андрей пригласил команду из Италии, чтобы мы вместе обсудили будущее Украины, чтобы обсудили наши планы, наши перспективы. Знаете, я была где-то по-человечески удивлена. По-политически это много он привыкла, по-человечески была удивлена, потому что... Вот новое качество политики, новые политические силы, они должны демонстрировать новые политические подходы. Вот нам абсолютно не о чем садиться и говорить на дебатах с партией региона ну, о коммунистов. не С ними на разных языках разговариваем. У нас нет ничего общего. Нам... Мы не можем обсуждать с ними будущее развитие страны, потому что мы не видим в будущем развитие эти политические силы и тех политиков, которые сегодня у власти. Но нам интересно сесть в партию да и обсудить о том, что они, что у нас, что нас объединяет, в чем мы сегодня имеем разногласия, какие должны быть компромиссы. Потому что выборы закончатся, жизнь продолжится. И на следующий день после выборов мы не должны бежать в парламент и делить посады спикеров и вице-спикеров, а мы должны уже идти в парламент понимаем, вот оно наше большинство, вот наш пошаговый план действий, вот те компромиссы, которых мы достигли, и вот наша цель, которую мы вместе идем. К сожалению, мы же, вот почему мы еще тоже такое решение приняли. Но ну, вот смотрите, ну кто если не Андрей, Шевченко или кто будет обсуждать развитие спорта и молодежи в нашей страны. Ну вот кто это будет обсуждать? Нет, кому? Кто это знает еще лучше, чем они? Потому что ну, я куда не приеду в мире. Когда ты спрашиваешь у таксиста, кого вы знаете, ну, Украина, все знают Шевченко, Кличко, все. В Украине также только эти два человека достигли той высоты, которая позволяет им сегодня брать на себя ответственность и реализовать эту политику. Ну, или культура. Ну, кто, если не Матиос и Ступка, будут обсуждать развитие культуры? Но кто еще сегодня в Украине может на себя взять такое ответственность? Нет таких людей больше, которые формировали повестку завтрашнего дня. Но, к сожалению, ну, тот ответ, который мы услышали, у нас чуть-чуть удивил, я скажу больше того, потому что я считаю, что черные технологии, которые сейчас применяются, да, это та политическая война, которую объявили политики прошлого, новым политикам, Потому что они реально понимают, что их время уходит. Они продержались 20 лет всеми правдами и неправдами на этой политической войне. Они довели эту политическую войну до полного абсурда. Дойдя до того, что уже арестованы Тимошенко, арестованы Церковь, в Украине говорят только о стране репрессии Мы понимаем, что это политические репрессии сегодня в стране. Это все пройдено, крайняя точка. И дальше уже так продолжаться не может. И не понимают, что их время уходит. И поэтому они больше всего кого боятся? Да? Они боятся сегодня новых политических сил. Они боятся сегодня, что придут люди другого качества которые уже не позволят также манипулировать сознание. И поэтому сегодня политика дискредитации, политика вот желания поставить какой-то клеймо, поставить штамп. Потому что ну, часто мы знаем, что политики прошлого это делают. Они пытаются нас каким-то образом связать в региона регионов, да, там, навешать и донести, что мы там проект власти. Кличко они недавно называли политической консервой проектом администрации президента. Я ценю во время президентской кампании мы все хорошо помним, как на каждом углу начали это проект Росупренерго, это проект там, банковый и так, далее, и так далее. Поэтому это для них сегодня единственный действенный механизм, когда они ничего другого предъявить не могут, а могут только вот брать и э, составлять преграды, вызывать у людей недоверие к новым политическим силам. И таким образом, выбирать сегодня свои политические конкуренты. Поэтому, когда Виталик что-то там заявил тоже по этому поводу, для меня это очень удивило. Я считаю, мы не имеем права новые политические силы сегодня действовать методами этих старых политиков. Мы должны конкурировать, мы должны бороться идеями, мы должны бороться своими предложениями, мы должны показать реальную политическую конкуренцию. Поэтому я уверена, что в любом случае пройдет время, и мы будем в одной лодке, и какими-нибудь по одну сторону Пані Наталі, я хотів би задати питання з іншому Світова історія переконана свідчить, що е, політиків багато, а обраних мало. Я маю на увазі тих людей, які світову історію переконували. Е, це відбулося тому, що кожен з них зумів принести е, українську національну ідею відповідно до кожної нації, яка змогла зробити як механізм те, що ми зробили. Мене цікаві дуже питання, коли переможете і прийдете до влади, е, яку українську національну ідею ви принесете сьогодні. Справа в тому, що цим е, питанням, коли ми звертаємося до політиків, деякі замість ідеї мету. Ми хочемо зробити незалежну державу. Мене цікавить сам механізм, як ідея національна. Як це робиться? Тобто повторюю <кхід> питання, з вашого дозволу, яку національну з собою і і українській нації. Я ми з вами єдине бажання жити в єдиній, і процвітаючій країні. В країні, в якій кожна людина має право на гідне життя та можливість реалізуватися. Тому єдина національна ідея, яка сьогодні повинна об'єднатися цю Україну, це національна економічна. вам, если позволите. Вы играли в Италии, вы играли в Англии. Следили ли вы там за избирательным процессом? Были ли примеры подобные вашему? И чем отличается избирательная кампания в Италии и в Англии? Может быть, сравнивать от Украины? Конечно, я следил, и особенно в Италии следил за избирательной кампанией. Вы сами понимаете, почему. Но очень отличаются избирательные компании. Во-первых, и в Англии, и в Италии не используется черный То, что используется, любят использовать здесь в Украине. К я выбрал для себя направление, как я сказал, я очень хорошо понимаю, что надо сделать для того, чтобы сегодня поднять спорт в Украине. Сегодня в первую очередь мы должны изменить отношение государства к спорту и физической культуры. Сегодня государство не имеет права уделять 0,5% от бюджета на развитие спорта и физической культуры. Это в 10 раз практически меньше, чем любая страна в Европе. Мы должны сегодня заниматься здоровьем нашей нации. Мы должны строить спортивные площадки. Мяч, площадка и турник сегодня должны быть более доступными для наших детей, чем наркотики, сигареты, алкоголь. Вот в этом я вижу свою задачу. Пропаганда здорового образа жизни. Журналисты всегда говорят, что шукайте деньги и вы понимаете, что делают политики. Вот вы говорите про то, что У вас немає олігархів в вашій команді про те, що партія не олігархічна. Яким чином тоді взагалі це все фінансується, як існує партія, як вона... звідки вона бере ці кошти для своєї роботи? Партію фінансую я, фінансую Наталія Королєвська, члени нашої партії, нашої Сарані. Кстати, якщо у вас є бажання, зайдіть там на сайт, там є номер, що на що ви теж можете визнати нашу сторону, поможете. Будем вам очень благодарны. европейская ангелация. Там мы в программе дали пропозицию в евро. уже на да, раз очень стабильно. Мы не хотели бы, чтобы люди сегодня отобрали за стандарт. 1000 евро и 500 евро это будет минимальный стандарт, а минимальная цепь, которую мы поставили перед собой. За рахунок чего, за заработать можно заработать 50% економіки України зараз знаходяться тут. Це колосальний потенціал можливо. Ну, 10, 10 мільярдів гривень – це корупційне ПТЖ, живот, які зараз в нашій країні. Це теж колосальний потенціал мали. І наступне це нова економічна модель, яка замеджує, яку по реалізувати поставили реалізувати інший проєкт. Це модель, як малої основи, народу середнього плану. Малого та середнього бізнесу та підтримки настав на, на а, зараз ми розуміємо, як залучити інвестиції і як створити мову для малого та середнього бізнесу, тому що ми зараз на бутербі не вистачає. Також наша задача це дати молоді перше робоче місце. І для того ми зареєстрували парламент, в парламенті 25 законопроєктів, які є нашою дорожньою картою. как это мы не знаем, Да? Нет. загадали. Юрьевна, такой был вопрос. Большинство вообще людей здесь, в Европе, но на моей проводят параллели между нашей партией и партией бывшей партии таких как сильных и получится ли так, что в результате каких-то договоренностей вы сольетесь с какой-то более крупной политической силой? Спасибо за вопрос. Я горжусь нашей командой. Горжусь командой людей, которые сегодня объединились, стали вместе причем к Каждый из нас создал себя сам. И создал себя не благодаря чьей-то поддержке, а вопреки тем условиям, которые были и есть в нашей стране. Иди как Он пришел без команды, пришел без политической ответственности. И он сам распорядился тем кредитом доверия, который ему дали люди. Для нас это первый выбор. И мы отдаем себе отчет, что выбрав политическую жизнь, мы нас не последний. Не выполнив сегодня обязательства и совершив ошибки политические, мы навсегда закроем себе будущее политики. А если мы приняли решение, для себя, жить в нашей стране, развивать нашу страну, то закрыть путь политики нам нужно будет и закрыть для себя нашу страну и нашу область. Поэтому сегодня наша главная гарантия это является наша команда, которая разделила одни ценности, которая присоединилась к одному единому экономическому плану и поставила за собой одну цель. Это новый лидер, новая экономика,

Ну, давайте, мне бы хотелось получить хороший подарок 28 октября. А, да. Нет, нет, я, я вас имею в виду 29 сентября, у меня день рождения. Да. Я в ожидании третьего ребенка, поэтому это да, да, был для меня самый, самый большой подарок. Моя жена беременна, она, она вот на днях, которого третий сын. А насчет того, как вы считаете в политике, вы были это Кто более эффективен? В вашей зрения, Такой вопрос, да, тяжело на него ответить. Конечно, да. Я пока воздержусь от ответа. Можно мне немножко времени подумать? Я как новый человек в политике всего месяца. Хорошо? Ну, останешься дуже вот наступает выбор. Вы знаете, что вы платили за вы знаете, что вы социалисты. Чтобы вы выигрываете ваши действия, если вы будете понимать, что, скорее всего, Как вы делитесь, как Вот 5. Спасибо. не признать, выборы, это, в очередь, не наш показатель нашей политической силы. Мы добьемся и сделаем все от нас зависящее, чтобы защитить каждый голос того человека готовы себя поддержать. И начинает буквально через неделю у нас запускается ряд гражданских проектов, ряд волонтерских проектов э, на мобилизацию, на контроль того результата, который для нас и будет оценка избирателей за проведенную кампанию и кредитом доверия на наши будущие действия. Во-вторых, продолжается продолжается, выборы когда я вижу политиков, для которых, ведь, знаете, они живут от выборов к выборам, и от результата выборов к результатам на выборах, но между этими двумя событиями не хоть пробовать, полная деятельность и тотальный подполизм, я не считаю это эффективным. Знаете, государственный деятель он думает о следующем поколении. А политик он думает о следующих выборах. Поэтому мы себя больше считаем государственными деятелями. Большое вам спасибо за внимание. Без конкретно Спасибо большое. Всего